А куртка у меня такая была, делана. Такие замки там металлические, что я их не могу открыть. Выхожу с тролейбуса, все замки открыты. Я даже не почувствую. Чи замку последний со в метро? Это якби такое. Ну, таке. было гриб, сорок от подруга у меня за цю на телефон. Ты шок? да, ну, он на ремне не обрывает. Сунет руку в карман, и карман обетрушил на асфальт, что карман. Слухай, девушка в автобусе? Да, в автобусе. Что посыпалось? Там было гривень. Вот и стихло, вот и стихло. Вот и стихло. А вы тоже тут приходите? Да. А а у меня там у был проездной билет, ключи откротились. <сёк> Тапор сеточка. <сёк> вот. Ну и рынка. И все оно вывалилось на асфальт. Ужас. <сёк> да? И автобус трогается. Ну <сёк> думаю, что его рубить. Выйду из автобуса, что дадут по башке. Да, а что ты думаешь? Я такой пикапчик. По улице на встречу. Ну, Виктор Мышей, Виктор Моисеевич. Что пикап? Я стал. Выходи. Ну не вы, вы помните? Вот ты что, вы не помнишь? Я же Саша Тихолов. Вместе работали в индустрии, мы два водитель. А я вот тут живу, строю, говорю, сейчас У вас телефон есть? Что, дайте. А где? Я вот тут, а где Я не Я ему я, я, я я, я не дам, телефон я Да, да, да. Да, я ему тебе ключи, да, я им сейчас отбил. Вот, <свят> ничего не надо. Классная история. Wow.